Здравствуйте, подписчики и гости канала Народная медицина. Сегодня поговорим о том, как можно лечить народными средствами ангину, бронхит и кашель. При ангине можно воспользоваться таким народным рецептом, который мало кто знает, но он очень простой. Нужно взять ломтик белого хлеба, опустить в кипящее молоко и дать пропитаться. Остудить до теплого состояния и съесть. Делать так нужно не менее 3 раз в день. А если вас мучает кашель, предлагаю вам хорошее народное средство. Приготовьте следующую смесь. На стакан жидкого меда добавьте выжатый сок 1 лимона и 1 столовую ложку глицерина. Все это тщательно смешайте и принимайте в теплом виде по 1 чайной ложке 2-3 раза в день. А вот 2 рецепта от бронхита. 2 столовые ложки овса смешать с 2 столовыми ложками изюма, засыпать в кастрюльку с 1,5 литрами воды и поставить томиться в духовку до тех пор, пока не выпарится половина жидкости. Достаньте смесь из духовки и добавьте 1 столовую ложку меда. Принимайте по 2-3 столовые ложки 3 раза в день. Для следующего рецепта нужно смешать 300 грамм меда и мелко нарезанный лист алоэ. Залить пол-литра кипяченой воды, поставить на огонь, довести до кипения, а затем томить на слабом огне в течение 2 часов. Остудите смесь и принимайте по 1 столовой ложке 3 раза в день. Хранить эту смесь можно в холодильнике. Вот такие нехитрые рецепты я сегодня вам предложила. Буду очень рада, если какие-то из этих рецептов вам помогут. Не пропускайте следующие видео. Не забывайте ставить лайки и подписываться. Всего вам доброго и здоровья!